здесь все равно светло. Часто ли вы использовали на выставке? Да. Это газовый камин? Газовый каминчик, мы каждый вечер его включаем. Каждый вечер. То есть оказалось, это место притяжения? Да. Правда? И уютная зона. Друзья, как я говорила, 2 диванчика параллельно. Вот у меня в камине точно так же сделано. Были сначала сомнения, оказалось очень правильно. То есть здесь действительно люди, Да, здесь и можно, переговоры, он не тяжелый, и друзья. Он не тяжелый, можно занести, поставить. Правда? Да. То есть кажется, что он очень основательный, он Нет, не он такой тяжелый. такой тяжелый. И я так понимаю, что газовый сам баллон заменяется тоже элементарно. Да. Элементарно. Классное решение. Все, спасибо большое.